Здравствуйте! С вами Национальный центр туризма и ремесел. Сегодня мы познакомим вас с искусством плетения соломки, раскроем некоторые секреты мастерства, оглянемся ненадолго в прошлое, сделаем вместе с вами красивую звездочку и побываем на замечательной выставке, которая называется «Золото удмуртской земли». Плетение из соломки – это старинный вид народного ремесла. Оно уходит корнями в глубокую древность, в те далекие времена, когда было освоено земледелие. После того, как человек научился выращивать злаковые растения, он начал использовать солому в своей жизни. Где же использовалась солома? Обмолоченной соломой крыли крыши. Солома шла на корм и подстилку скоту, а в неурожайные годы ее подмешивали в хлеб. Она обувала и одевала крестьянина, утепляла его дом и была ему постелью. Из соломы человек научился изготавливать шляпы, половики, корзины, а также игрушки. После уборки урожая и обмолота зерна солома была в достатке. В крестьянских семьях приемы обработки соломки передавались из рук в руки от старших к детям. Для плетения из соломки используются стебли злаковых растений. Какие же растения мы называем злаковыми? Это рожь, ячмень, овес и пшеница. Это растения, из которых делают крупу для вкусной каши и муку для хлеба. Для плетения лучше всего подходит ржаной стебель. Из всех хлебных злаков он отличается наибольшей длиной и прочностью. При замачивании стебли ржи приобретают мягкость и пластичность. Другие виды соломки тоже пригодны для плетения, но имеют свои особенности. Например, пшеничный стебель более толстый, жесткий и короткий. Он имеет красивый золотистый отлив. Солома представляла для крестьянина не только материальную ценность. Все земледельческие народы наделяли стебли хлебных растений особой духовной сущностью. Они верили, что в них заключен дух божества хлеба, хлебного поля, сила его плодородия. Колосья собирали, соблюдая особые ритуалы. Первый сжатый сноп был священным символом урожая. Его торжественно вносили в дом и ставили в красном углу, под образами. Считалось, что зерна первых и последних снопов обладают чудодейственной силой. Поэтому, когда жатва заканчивалась, их смешивали со всем собранным урожаем. Наша выставка называется «Золото удмуртской земли». И действительно, изделия из соломки необыкновенно светлые, жизнерадостные. Они как будто впитали в себя солнечный свет и летнее тепло. Давайте просто полюбуемся этой красотой и высоким мастерством наших умельцев.
Золото удмуртской земли – это не только соломка, это золотые руки наших мастеров. Прежде чем приступить к плетению соломки, ее необходимо подготовить. Соломку собирают тогда, когда созревают зерна. В Удмуртии это происходит в конце июля и начале августа. Стебли срезают серпом и связывают в снопики для хранения. Хорошо просушенная солома может храниться несколько лет, поэтому заготавливать ее можно впрок. Представляем вашему вниманию изготовление соломенной звездочки. Звездочка – это солнечный оберег, ведь наше солнце – это звезда. Мастер-класс по плетению звездочки проведет ведущий методист Национального центра туризма и ремесел Иванова Надежда Николаевна. Она много лет изучает искусство плетения соломки и готова поделиться с вами некоторыми секретами своего мастерства. Чтобы подготовить солому к работе, ее необходимо почистить. Разделяем стебель на части. Ножницами отрезаем междоузлие и одновременно снимаем верхние листья. Разрезанные и очищенные от листьев соломинки сразу сортируем по толщине и длине. Для работы нам понадобится соломка, нитки, бусины, ножницы, клей. Заранее очищенную солому от верхних листьев замачиваем в горячей воде до тех пор, пока она не станет мягкой. Хрупкая и ломкая солома при замачивании становится мягкой и пластичной. Излишнюю влагу удаляем легкими постукиваниями и кусочком ткани. Отсчитываем 12 соломинок. Пучок из 12 соломин перевязываем посередине. На каждые 4 соломинки нанизываем бусину. Формируем ровный круг. Пучок из 4 соломинок делим пополам и соединяем с 2 соломинками из соседней бусины.
Так проделываем со всеми соломинками. Отрезаем лишнюю длину соломин. Делаем петельку. Чтобы впоследствии узелки не развязались, смазываем их клеем ПВА. Звездочка готова. Желаем вам успехов!